Всем привет, друзья! Вы в настоящем моменте, мы Виталий и Лада, и сегодня мы на Виноградаре. И если вы не узнаете этот район, то это неудивительно, потому что за последние несколько лет он очень сильно изменился. На этом месте раньше был сад. Просто зеленый сад, огражденный забором. Вот здесь стоял возле проспекта Правды забор бетонный. А теперь весь сад выкорчевали и построили здесь торгово-развлекательный центр Ретро-Виль. И очень много новых красивых домов, которые похожи вообще на игрушки. Это микрорайон, который называется Варшавский. А весь жилой массив называется Виноградарь. И знаете почему? Потому что был такой человек, которого звали Исаак Бекас. Он в 1907 году выращивал здесь виноград. Его предприятие как раз и называлось Виноградарь. Название осталось, а винограда нету, к сожалению. Географически Виноградарь – это северо-западная окраина Киева. Административно он принадлежит к Подольскому району, хотя это далеко не Подол. Район вплотную прилегает к лесу, и, по моему мнению, это самый большой плюс на данный момент. Ближайшие соседи Виноградаря – это Ветреные горы, Оболонь, Куреневка, Сырец и Пуща Водица. Но вот с водоемами на Виноградаре не сложилось. Здесь есть несколько мелких озер, в одном из них, в Голубом озере, раньше можно было купаться, но сейчас оно сильно обмелело. Ну и, конечно же, мы вам расскажем про то, за какие деньги можно арендовать здесь квартиру и прочие подробности того, как можно жить на Виноградаре, удобно ли здесь жить, весело ли здесь жить, все ли здесь есть. Знаете, как этот район называется в простонародье? Веник. Да, точно. Рынок. Мы Это пришли на рынок на да. Виноградаре. Это очень хороший рынок, хорошие цены, недорогие. Вот смотрите, лук 6 гривен тут стоит, картошка 9 гривен. Но это оптовая цена, да. да. Давай пройдемся немножко. Вот овощи, фрукты здесь, целый ряд. Мед я вижу. И одежда, и продукты. Спасибо. Да, покажи Помидоры цены. разношерстные по 30 гривен. Зелень, одежда, фрукты. Ой, так пахнет приправами. А это веники. О, смотри, какой виноград. По 50, по 45 гривен. Ну да, цены отличные. Хурма сейчас по 45, по 40 королек. Ну, как обычно у нас все сразу. Здесь Все вместе, как сельские магазины, знаешь, тут да, одежда, есть все сразу. еда, порошки, Бытовая шампунь, химия, да, да. все, что надо. О, смотри, даже вот так военная форма даже Класс. продается. Сапоги, всякое такое. Точнее, она не продается, там написано «куплю». Кстати, а по рынку нужно ходить в масках, наверное. Некоторые люди ходят. Желательно. Сейчас все больше и больше доходят слухи от наших знакомых, что там коронавирусом заразились, там заразились. Да. Подбирается коронавирус и к нам, так что Да. маски надо бы. Когда был крутой карантин, вот этот вот, когда все сидели дома, мы таких слухов не слышали. А теперь карантина жесткого нету. Но Но, зато все начинают заболеть. да, но все больше и больше знакомых. Уже и в соцсетях, кстати, тоже появляются сообщения Друзей, да. от разных друзей, что они либо болеют, либо уже переболели. Друзья, а это конечная остановка. На Виноградаре весь транспорт в основном отправляется отсюда. И движутся маршрутки, автобусы, троллейбусы. И едут они к метро Мирки, к метро Почайна, которое раньше называлось Петровкой, к метро Оболонь. Ну и еще в разных направлениях. Да, если будете здесь жить, то это будет место вашего постоянного посещения, ежедневно. Каждое утро вы будете сюда приходить. Вы будете вставать, вам надо будет дойти 10 минут до остановки, если вы не живете здесь прямо на остановке рядом. Потом полчаса постоять в очередь. Да, обычно образуются очередя. очередь есть, И да. киевляне в этом плане довольно организованы. Вот напротив остановки каждой из маршруток выстраивается небольшая очередь. Никто не ломится вперед, все дожидаются своей очереди.
Но очередь может продолжаться около получаса. Да, да. И полчаса еще надо доехать до метро. Вот считайте, сколько вам надо времени для того, чтобы просто доехать до метро. До метро, ну, час это 10. же это еще только до метро. Да, а потом дальше уже, смотря куда вам нужно, ну, скажем, если вы едете от Нивок до центра, нужно еще, ну, минут 25, полчаса. И там еще дойти. Да. В целом может получиться так 1,5-2 часа добираться до работы. И здесь пора рассказать о том, что Виноградарь это очень перспективный район, потому что уже к концу 2021 года здесь будут открыты две станции метро Мостицкая и Проспект Правды. В Киеве сейчас во многих местах появились вот такие велосипеды, парковки с велосипедами, называются Bike Now. Я так понимаю, здесь нужно скачивать программку, регистрироваться, подключать туда свою карточку, и можно брать велосипед здесь, ехать в другой район, там, где есть подобная парковка, и там уже его оставлять. То есть вместо того, чтобы ездить на троллейбусах, автобусах, маршрутках, Очень удобно. можно ездить на велосипедах. Друзья, сейчас мы идем по Варшавскому микрорайону, новый микрорайончик на массиве Виноградарь, и можем посмотреть, как строят сейчас, и потом сравнить, как строили раньше, в советские времена, когда мы пройдем туда к старым домам. Посмотрите, здесь вымощена брусчаткой, есть велодорожки, парковки для машин между домами сделаны, но подземных паркингов здесь не делают. На первых этажах домов всякие кафе, магазинчики небольшие. Вот мне нравится здесь одна кафешка, пойдем посмотрим. Как Да, они можно. уютно сделали, прям как во Франции. Можно зайти попить кофе. Да. А большие супермаркеты здесь совсем рядом. Там есть Новусы, есть Леруа Мерлен, ну вот этот Ретровиль, который мы вам уже показывали. Да, все здесь есть, можно купить, то есть вообще удобно. Все супермаркеты, если что-то надо. Там еще есть просто магазинчики продуктовые, есть вот фермерский магазин молочный, очень хороший. Да, вот здесь. Но, кстати, цены не очень Цены хорошие. дорогие. Мне очень нравится, что здесь есть пледы. Присел и Да, можно как укрыться это пледом. очень уютно, такие столики, кресла красивые, посмотри, покажи. Просто ты садишься, укрываешься, пьешь кофе. Сейчас, правда, холодно, но вот люди сидят тоже, пьют. Да, а вход Да. в кафе здесь. Уютненько очень. Кофе и чай. Алло, добрый день, девушка. Я звоню по поводу квартиры за 7500, однокомнатная на Виноградаре, проспект Правды. Друзья, ну и как всегда мы узнали про аренду квартир в том районе, в котором мы снимаем. Лада позвонила риэлтору по объявлению и что рассказала тебе Ну, женщина? она сказала, что от 7 до 9 тысяч стоит в этих вот старых домиках Да. вторичные квартиры, но с хорошим ремонтом. Вот она вчера сдала квартиру за 7,5 тысяч гривен с хорошим ремонтом, полностью укомплектована, то есть, ну, хорошая. Я думаю, что цена прекрасная. А в новых домах? А в этих домах уже будет стоить от 9 до 13-14 тысяч, смотря какой ремонт, смотря какая квартира, то есть там надо смотреть, договариваться. Вот такие цены, друзья. Это мы рассказываем для тех людей, которые ищут жилье, которые планируют переехать из другого города или, может быть, не обязательно из другого города. Возможно, вам уже тесно со своими родителями. Вы просто хотите отделиться, жить со своей девушкой и арендовать жилье где-нибудь в каком-то районе Киева. И вы хотите узнать, где же удобно и почем можно снимать. Если здесь будет метро, этот вообще район будет очень хороший. Да, В очень принципе, удобен для жизни. Мы когда здесь жили, нам, в общем-то, нравилось. Нам единственный минус был это добираться на работу вот этими маршрутками, на конечной остановке стоять в очереди, либо стоять вот так вот, как селедка, на проходящей остановке. То есть, это было очень сложно, мы поэтому отсюда съехали. Вот. Но если бы тут было метро, мы бы тут, наверное, долго жили. Да. Вот здесь, на проспекте Правды, недалеко от этого сельпо, будет новая станция метро, которая так и будет называться проспект Правды. Сейчас здесь видно, какие-то строительные работы уже идут. Прямо у этого дома будет станция метро. Видите, что-то копают здесь, какие-то траншеи.
конечно, дорогая. То есть квартира в 45 квадратных метров будет стоить 47 тысяч долларов, а квартира двухкомнатная уже будет стоить 70, от 70 тысяч долларов. Ну, как бы цены такие кусаются немножко. Ну, в общем-то, может быть, оно того и стоит. Тем более, если сделают еще метро. Мы идем теперь по старому району, по массиву с домами 70-х, 80-х годов постройки. Панельные дома, типичные такие девятиэтажки, холодные, которые промерзают зимой. Ну и вот эти дворы с типичным покрытием. Я думаю, оно как было вот сделано тогда, в 70-е, 80-е годы, так ничего практически здесь и не изменилось. Поставили только вот новые мусорные баки для того, чтобы сортировали мусор. Ну и машины новые появились. А вот это вот все, видите, вот эти плиты бетонные. Старый асфальт, Да. клумбочки вот эти все с бурьянами, старые обшарпанные дома. Вот это вот В типа общем, парапет какой-то, да, Да. который падает. Да. Вот это вот спотыкачки, они страшные вообще. И как здесь люди на самокатах катаются, я не понимаю, или на велосипедах. А вот это что? Это типа, чтобы не парковались. Коммунальные службы, чем они занимаются здесь? ЖЭКи какие-то, они же существуют. Они роют ямы регулярно, Да, и ничего не делают. латают дырки в теплотрассах. И потом оставляют вот так эти ямы каждый сезон, когда проводят испытания отопления перед включением, где-нибудь начинают прорывать фонтан, начинают копать. В общем-то, как и везде в Украине. Это не только на Виноградаре, это у нас вообще наше. Кстати, чего хватает здесь, так это детских садиков, школ. В принципе, настроили в те времена нормально. Для того, чтобы народ плодился, размножался, учился, Учился, да. да, и шел в армию. В этом районе мы насчитали 6 школ, 20 садиков и 15 медицинских учреждений. То есть сюда входят 3 амбулатории, детская поликлиника, больница, кабинеты УЗИ, кабинеты терапии. То есть тут с этим делом, хорошо. Ну вот это вот вообще раритет. Это голубятня. Но зато деревья здесь высокие. В новом районе мы не видели пока. Ну, то есть там высадили деревья, но они еще маленькие, и там как-то пустовато, да? В новом районе. Да, с одной стороны это хорошо, что деревья, а с другой стороны квартиры получаются сырые и темные. И вообще эти дома очень холодные. Ну да, панельки же. И у них там хорошо зиму промерзают стены, образуется Жили, да. грибок. Да, у нас была холодная квартира, такая старого покроя, сырая. И нужно было использовать какие-то дополнительные обогреватели, если Да, холодно, да. потому что Не отопление всегда то... включали отопление, а если даже включали, то оно было очень слабенькое, батареи старые. Друзья, мы тут заблудились, тут настолько все одинаковое. Мы тут жили, но мы уже все забыли, мы не знаем, куда нам идти дальше. Смотрите, детская хореографическая школа номер 1. напротив то есть рынка. тут все для детей, с детьми здесь будет очень хорошо. Мой магазин. Вот смотри, Пошли искать. написано, что есть Раз написано, значит есть. Пойдем. какая-то кава. Добрый день. Добрый. День. А можно у вас американо с молоком? Конечно. Два по 2 сахара. Хорошо, с горячим молочком? Да. Хорошо, делаем. Холодно. Обошли весь район, найти где-нибудь кофе, чтобы не на улице. И только здесь у У вас. нас еще и вкусный кофе. Да, и Говорят, что самый вкусный кофе на Виноградаре так точно. Попробуем. Ну правильно. Попробуйте, Даже, Жалко, что вы далеко живете. да, мы в Арфине живем. Поэтому мы пришли сюда погулять, посмотреть, что тут изменилось. Очень красиво. Пробуйте, как вам кофе. Чек вам не нужен? Не, не нужно. По-моему, отличный кофе. Классно. Скоро, когда у вас Да. метро здесь построят, мы будем чаще бывать. Отлично.
Построят ли это метро вообще? Ну, будем Ну, надеяться. делают. да? Я Делают, недалеко что-то живу, делают, поэтому да. работы ведутся. А Будем там надеяться. дальше посмотрим. Спасибо. Надо Знаете, как теперь закончить метро. Друзья, смотрите, мы шли и набрели на дом, в котором мы раньше, 10 лет назад, жили. Арендовали здесь квартиру на 3-м этаже. Да. Неожиданно вышли именно к этому подъезду. Наверное, все-таки ноги помнят, куда идти. Всегда приятно, когда ты живешь в городе, но рядом у тебя природа. Если подводить итог нашему рассмотрению этого района, нам, в принципе, он нравится, поскольку у нас, ну, как бы небольшая ностальгия, да, Ну да. в этом смысле. Конечно, мы сейчас приехали и увидели, что сейчас нам этот район уже кажется каким-то немножко Развалины. стареньким. И в этом его минус, в том, что он, ну, как бы ничего там не делается внутри района, не кладут новую плитку, не создают Да, какого-то такое уюта. чувство, что там все застыло. Тем не менее, построился новый микрорайон Варшавский, и если арендовать квартиру в нем, то это уже другой уровень совсем. По большому счету это где-то на 4, да? Да, вот так. Вот Не так. сказали бы, С что это минусом. суперный район, но он приобретет твердую 5, когда в нем построят метро. Так что, можно сказать, мы рекомендуем этот район в основном из-за природы. И сейчас мы подбираемся уже к озеру. Вот этого я не помню, посмотри. А здесь вода просто стояла гораздо выше, она стояла практически вот сюда, до этой Да, трубы. да, да, было больше. Я смотрю, что какое-то маленькое оно стало, совсем прям лужица какая-то у него озеро. Еще и течет что-то. Ну, это ливневка, скорее всего, это вот, Будем когда надеяться, идет дождь, что это ливневка. дождевая вода Ну, стекает вот сюда. уточки, это озеро для уточек. Да, явно здесь купаться просто невозможно, потому что здесь воды по колено. Ну, Зато песочек, можно позагорать да. летом. Загорать можно, да. Спортом позаниматься, побегать. Здесь рядом я видел тренажеры даже находятся. Здесь есть рыба. Вон рыбак стоит. Смотри, только что. Смотри, какая огромная только что. Она прям выскочила. Может, она еще. Смотри, смотри. Да, рыба вот такая большая. Друзья, ну и подведем небольшой подсчет. Если вы здесь надумаете снимать квартиру, вот мы позвонили риэлтору, и нам сказали, что реально снять это за 7,5 тысяч. За 7,5 это в старом доме, хорошая, с хорошим ремонтом, со всей бытовой техникой. Ну, то есть напичканная хорошо. Но если найти какой-то более там ремонт не сильно хороший, И чего-то нету стиральной нету, машинки, например. да, за 6 можно, я думаю, снять здесь, да. Да, ну мы посчитаем, считать. к примеру, по хорошей квартире, в которой все есть, за 7 тысяч гривен в месяц, однокомнатная квартира, В старом доме. то вам понадобится за первый месяц 7 тысяч, за последний месяц тоже 7 тысяч. Залоговая сумма, мы уже объясняли в прошлом видео, зачем она берется. И 3,5 тысячи риэлтору. То есть в сумме получается 17,5 тысяч. Да. Вам надо бы понадобиться для того, чтобы снять Арендовать здесь, здесь вот жилье. на Виноградаре жилье арендовать. Ну, плюс еще считайте проезд 8 гривен, маршрутка до метро, метро 8 гривен, вот в день в одну сторону. Коммунальные платежи, потому что коммунальные платежи по-любому с вас возьмут. На еду. Считайте сколько. Но есть еще такой момент более дешевой жизни. Здесь можно снять, допустим, комнату. Где-то будет стоить 2-3 тысячи максимум гривен в месяц. То есть опять-таки считаете 3 плюс 3 6 и плюс 1,5. Получается сколько? 7,5. Друзья, ну все, на этом мы сегодняшнее наше видео про Виноградарь заканчиваем. Наше следующее видео будет, скорее всего, про район Оболонь. Да, так что подписывайтесь и следите за нашим путешествием по Киеву. Всем пока! Пока.